Сән бәне хундыты харакшыт. Мұнодыр турухи хылын гыжыдам жолғымны горводыхи улзылға, горводыхи хышел. Добрый день, дорогие друзья! Сегодня третья серия программы Турухи хылын. У нас в гостях известные деятели культуры и искусства. Вместе с ними мы будем учиться выражать свои мысли о взаимоотношениях с бурятским языком, о том, как сохранить наш родной язык. Сегодня автор программы Байырма Роднаева встретилась с известным ведущим Кимом Харганаевым. Как вообще началась твоя история с программой Тухурик? Какова история твоя с бурятским языком? Вообще история, конечно, берет начало с пеленок, когда меня родители воспитывали. Я рос в деревне, и для меня бурятский язык, он был на первом месте. Мы все в детстве говорили на бурятском, и не было такого, что мы там на русском говорили. Даже если там соседи, ребята, братья славянской внешности были, то они на бурятском говорили. То есть все вот так вот росли. Будучи студентом, я никогда не замечал, что здесь бурятский язык вообще страдает. Потом, когда я все уже закончил, начал работать, я уже на филармонии работал, все это, это прошел. Пели песни бурятские, но никогда не замечал, что люди говорят на бурятском. И так долго носил вот это вот все в себе. Смотрел, оглядывался. Не скажу, что прям изначально я думал, что я буду там бурятский язык продвигать. И тут мне мой друг Булат Санишеев говорит, что вот нужен контент для развития бурятского языка. Автор, получается, я, но я не говорю, что я там просто я все придумал. То есть идея все-таки твоя, да? Идея, шоу, раздавать деньги за знание бурятского языка. Да. Мне кажется, ты попал прям в точку, потому что сейчас, кроме как деньгами, мне кажется, сложно замотивировать человека учить бурятский, потому что он, по сути, кроме общения, он нигде за него никаких привилегий нет, да, и за него не берут на хорошую должность, за него не платят премию. Я просто подумал, что интересно вообще для людей, тем более для нас, для бурятов, чтобы именно быть мотивированным учить родной язык. Понял, что деньги — это, походу, самое лучшее мотивирующее сейчас, тем более в наше тяжелое время. И как-то так получилось, что просто взять, я подумал, какая сумма будет, допустим, за одно слово нормальным. 10 рублей подумал, чуть даже булку хлеба не купишь. 100 рублей. В принципе, для человека 100 рублей. Если мне отдавать 100 рублей не жалко, если человек захочет получить, он будет как-то мотивирован. И все, пошло-поехало. Сперва по улицам города 100 рублей решили, раздавали, бегали. Я прям бегал, реально раздавал. А потом уже, когда в район выезжать, надо же было что-то интересное, что-то, я не знаю, как-то повышать. И раз район там очень хорошо знает, бурятский язык тем более в наших районах, решил немного посложнее чуть-чуть вопросы сделать. И, соответственно, поощрение в 2 раза больше, чем 100 рублей, 200 рублей. Итого поговорить со мной можно было, просто побеседовать со мной, можно было 1000 рублей забрать и убежать. А сколько максимально было, кто забирал? Максимально, честно, никто 1000 рублей не забрал, максимально 800 рублей забирали. Это был максимум. А всего сколько денег раздали? Ой, я не помню, честно. Я что-то вообще не помню. Это легко посчитать. Очень много, считаю, 10 передач, за каждую передачу 2,5-3 тысячи. Очень много раздали денег. Больше 20 тысяч. Около 30 или 35, где-то так, мне кажется. До Тухурик как было, да? Как относились к бурятскому языку? Как относились к бурятскому языку? И как с появлением Тухурика, допустим, шоу, как поменялось? Это вообще шедевральная история, я тебе скажу. До Тухурика вообще, когда я мимо проходил, всем по барабану было, кто это такой. Начали Тухурик снимать, все, соответственно, начали видеть в просторах интернета, что как я подхожу, как я вопросы задаю. Потом одна передача, вторая передача, и люди шугаться начали. При виде меня они так обходили стороной, когда узнавали, думали, что вон он идет сейчас бурятский язык. А некоторые люди подходили. Я считаю, что главной своей победой люди при виде меня, они не перестали говорить «здравствуйте». Они сразу «сән бәне», «мынде», то есть
это уже победа. И человек, который даже очень плохо говорит на бурятском языке, он даже с акцентом, но старается говорить и показать, что он знает. Бит, там, хылы-хып, бурят, хылын, там. Но это было очень приятно, когда вот действительно люди стараются. Сейчас ситуация мне нравится, да, очень много интересных каких-то, не знаю, появилось школ, там чуть ли не передачи, какие-то начали, допустим, даже те же самые фильмы озвучивать, хоть на ломаном, на бурятском, с юмором, но все равно. Мультфильмы начали делать, там «Хлыш-малыш», там ребята появились. Вот на тебя постоянно радуюсь, вообще не нарадуюсь, как ты красиво говоришь на бурятском, приятно бывает. Я думал, когда же ты меня пригласишь на интервью? Вот и случилось. И говорим мы с тобой на русском. Да, и говорим мы с тобой еще на русском. Но нам доказывать не надо, что мы знаем. Конечно, Поэтому говорим на русском, чтобы нас лучше понимали. Да. И те, кто не говорят. И, говорим-то мы про бурятский. Скажи, пожалуйста, ты, то есть до Тухурик ты жил, говорил, там, в обиходе с друзьями, и как бы и не задумывался о проблеме бурятского языка. Да, Почему? Вот как раз таки я и задумывался. А как ты сейчас осознаешь, прямо, что вот с языком происходит? Как ты ощущаешь это? Идет существенный рост. То есть ребята все уже начинают задумываться, как минимум начинают задумываться о том, что он нужен хотя бы просто поговорить. Ты понимаешь, вот я вообще сторонник того, что вот когда мы на русском говорим, мы говорим умом, то есть своим холодным разумом, да, вот. Где-то может быть и расчетливостью на то, что могут нас там другие понять, не понять, да. А вот когда мы говорим на родном бурятском языке, я считаю, что мы говорим душой. То есть, согласись, бурядар хорл, когда так тепло становится, да. И вот, когда ты говоришь на своем родном языке, и человек тебя понимает, находясь, допустим, здесь, там, находясь даже вот далеко за пределами нашего региона, в других городах, в других странах, говорим бурядара, люди, вы должны понимать, что это мы душой говорим. А состояние бурятского языка сейчас намного лучше, чем нежели было, я не скажу прям до Тухурика, но как минимум 5 лет назад. Там вообще было там люди даже, я не знаю, культуры какой-то не было. Вот сейчас какая-то, я не знаю, в это время какая-то культура, красивой речи появилась, да, все люди начали, вот это вот чукао, братан, вот это все исчезло, все начали красиво друг другу, уважительно, да, сэмбэна, но ответить. А ты, кстати, ощущаешь вот это, когда, допустим, я где-то появляюсь, все пытаются бурятский словарь резко вспомнить, бурятицы. Да, ощущаю. 100%. Это уже везде, даже дома, там, у родственников приезжаешь, все начинают, все, кимире, бурядара, хорли. Где-то стёб бывает, да, где-то подкалывает, там, что тухурик на отхыннегу. Я недавно зашел в кафе с супругой, да, решили, покушать. Там женщина сидит, о, тухурик. Би так ты ныртель, говорю. Твои дети говорят? Сын чисто говорит на бурятском. Но вот девочки, к сожалению, у нас, я считаю, что когда я в детстве говорил на бурятском, они все хорошо понимали, то есть до садика. А вот когда попав в садик, там социальная среда уже очень сильно повлияла на них. В детских садах, хотя есть там кружки бурятского языка, но воспитатели, я не понимаю, вот бурятская группа, почему ты говоришь на русском? Говори ты на бурятском. Окружающая, именно социальная среда, в которую ребенок попадет, говорил на бурятском. А дома? Дома ты говоришь, они понимают, все в порядке. У меня есть такой прием, когда они что-то просят у меня, пап, купи то, купи это. Я не понимаю вас. И они сразу бегут маме, как будет на бурятском вот это вот, купи мне там то, купи мне это. Мама им говорит, и они бегут, подбегут и задают, там неправильно говорят. Я говорю, ты что, не понял, ты неправильно сказал. Они обратно у мамы спрашивают, там, у бабушки там спросят. И вот так вот я мотивирую их, чтобы когда им что-то надо, пусть они скажут на бурятском. Тогда я им, то есть, это даю. Спасибо большое тебе. Давай. Пожалуйста, всегда рад с тобой поговорить. И спасибо тебе, то, что ты действительно, да, вот за тобой наблюдаю. Ты такая умница вообще. Единственный человек, который постоянно говорит на бурятском, именно на телевидении. И вот какие-то вот такие вот,
интервью делаешь, молодец, бурят хылы. Нормально, молодец, ты Байла. красавчик. Мы с тобой в одну сторону двигаемся. Да. Сейчас давайте посмотрим, как можно оформить на бурятском языке то, о чем говорил Ким. Бырма спрашивает, какова ваша история с бурятским языком? Бурят хылынты хаваты таны тухы ямырвы гыж байырмағы асылхыды Ким игыжы харюсны. История берет начало с пеленок. Тухымни балшыр бага наганга ихилны. Я рос в деревне. Би худоды тома волоб. Для меня бурятский язык был на первом месте. Бурят хылың мини хувизаянды турушин хури изылны. Я подумал, что будет интересно для того, чтобы быть мотивированным изучать родной язык. Бурят хылу зыхын туло хунут югер хонер хахыбгыжы бодыжы узоп. Я понял, что деньги – самое мотивирующее средство. Бунгын ины иге зония хонер холха хырыксыл. Как поменялась ситуация вокруг бурятского языка? Бурят хылы тойрот юмбыда ондо бологу гыжы байырмағы асухыды Ким игыжы харюсыны. Сейчас появилось много школ, передач, фильмы озвучивают, мультфильмы начали снимать. Олың хургулинут, дам жулғынут биболо, фильмынудые булғыны. Зен ухыт мана элшын болтынды мыдежы тухырик гыжы дам жулғын хутылыкшы. Тимыге бидымынодыр мунгын то болың идеенды хаваты зыл тухе хорылды хыбде. Наш гость – ведущий известной и многими любимой передачи «Тухырик». И, конечно же, мы сегодня будем говорить о деньгах, о цифрах, то есть об именах числительных. Имена числительные делятся на несколько категорий. Разберем некоторые из них. Количественные имена числительные. Ныгын, хойер, гурва, дурва, тава, зурга, доло, нема, юга. На экране вы видите букву «Н» в скобке. Это так называемая неустойчивая «Н». Она иногда сохраняется в словах и выражениях, а иногда она выпадает. Теперь рассмотрим десятки. Арвың, хорың, гушың, душың, тавың, жарың, далың, найың, ерың. Составные имена числительные образуются при помощи объединения десятков и единиц. Арвың, ныгың, хорың, гурвың. Хорың плюс гурвың получается хорың, гурвың. Сложные имена числительные. Зуң, мяңғың, сая, тырбуң. Составные имена числительные образуются при помощи присоединения к десяткам единиц. Арвың, ныгың, хорың, гурвың. Ушо имы тоғын ұрынут хырыкты. Зуң – 100, мяңғың – 1000, сая – 1 000 000, тырбум – 1 000 000. В сочетании с именами существительными «н», которая в некоторых случаях выпадает, она сохраняется. Например, жишень – тавың – ном, далың – жыл, мяңғың – хуң, гушың – долоң, дыптыр. Но нужно знать исключение из правила. Имя числительное ныгы теряет «н». Ныгы хуң, ныгы басғың, ныгы ном. А в составных также «н» сохраняется. Арвың, ныгың, ном. А теперь посмотрим примеры на репликах Кима. 100 рублей, даже булку не купишь. Арвын тухырикты хилемышье аваховыш. Решили 100 рублей. Зум тухурик гыже шидепте. Можно было 1000 рублей забрать. Мяңғың тухурик аваха арғытай байға. Максимально 800 рублей забирали. Игэ ихы наймын зум тухурик ава. Также в речи мы часто используем собирательные числительные. Собирательные числительные образуются при помощи окончаний «эт», «от», «ат», «от», «гат», «гот», «йод», «яд» и «ед». Выбор основы также зависит от окончания в корне. Например,
ныгы, ныжет, хойыр, хошот. А эти примеры нужно запомнить. Они образуются немного другим способом. Горбы, горбат, дурбы, дурвуд, тава, тават, зурга, зургагат, доло, дологот, нема, неймат. Анхырыкты. Обратите внимание. Юхы, юхот. Арва, арват, хори, хорет, гоша, гошат, душа, душот, тави, тавят. Жара, жарат, ная, наят, еры, ерет, зу, зуғат, мяңғы, мяңғат.